Привет, моя-то радость. Ну чё? Ну что случилось? Замучили все? Надоели? Ладно, давай немножечко уединимся. Хоть куда-нибудь. Хоть наушники оденем и просто-напросто побудем в тишине. Понаслаждаемся этой тишиной и поболтаем. Ты знаешь, я тоже замечаю, иногда бывает некуда спрятаться. Хочется спрятаться. Хочется спрятаться от людей. Хоть куда. А почему так? Мы же вроде социальные существа, вроде по факту нам должно быть вместе легче, веселее, интереснее жить. Почему мы прячемся друг от друга? Почему порой нам хочется уютненько так полениться? Это модное слово прокрастинация, да? Когда вроде столько дел накопилось, ой, и думаешь, куда их в топку бросить? Куда? Куда от них деться? Куда от них спрятаться? И вообще как я могу со всем справиться? Я уже не могу. Не могу, меня все дергают, все время что-то кому-то надо. Только не надо плакать. Не надо. Давай сделаем так. Ты сейчас закроешь глаза и будешь смотреть внутренним взором себе в лоб. Ну, как раз вот в это расстояние, где между глаз, где третий глаз должен находиться, да, вот туда смотри, так внутри себя. Вот, и давай сосредоточимся только на твоем дыхании, как будто больше ничего не существует. Но сначала, конечно, давай отметим, что где-то там есть какие-то звуки. Ну и ладно, пусть они там будут, там где-то каким-то фоном. Может там собака лает, может там дождь за окном, а может машины бегают. Ну и пусть. Ты же знаешь, что это такое. Это же не представляет никакой опасности. То есть, да, жизнь где-то там бурлит. Пусть она бурлит, никуда не денется. А ты здесь. Ты вот здесь и сейчас. Ты даже знаешь, в какой ты комнате находишься, правда? Даже мысленным взором ты можешь понять, где твои 4 стены, где пол, где потолок. Все понятно. Все идеально понятно. И в этом прелесть. В этом самый смак, что ты все контролируешь, ты все знаешь, ты все понимаешь, и никуда оно не денется. На то время, пока ты сейчас не погрузишься в удивительный мир, твой собственный мир. Давай зайдем в него, как воздух заходит через твой нос. Вот мы зашли в твой мир. И давай, как воздух входит, он идет в легкие. Представь, где твои легкие, твоя грудь. Давай эту грудь распахнем. Вдохнем еще больше воздуха, шире, много так. И возможно
знаешь, да, сколько тут расстояния. И наоборот, от левой руки мизинчика до правой ноги мизинчика. Чувствуешь, да, сколько расстояния? Так хорошо. А давай промерим, измерим как бы твое расстояние, когда ты наполняешь грудь кислородом. Какая у тебя грудь? Такая раскрытая, да. И когда воздух выходит, сколько остается? Знаешь? Да. А давай еще посмотрим. И интересно же, правда, изучать себя. Давай прочувствуем волосы свои. Ты чувствуешь свои волосы? Наверное, это немножко труднее, чем, например, почувствовать свой нос. А нос ты чувствуешь? Да, это там, где воздух вдыхается, такой прохладненький, по ноздрям идет такой нежный поток этого воздуха. Ты вот так мягко втягиваешь в себя, и он плавно вытекает, незаметно совершенно, как какой-то тепленький ветерок. Представляешь, ты как целая вселенная, ты можешь одними своими ноздрями делать из воздуха ветер, который то прохладный и всасывается в твой нос, или теплый, который так легко выходит хоть из ноздрей, хоть изо рта, откуда хочешь. Да, как приятно ощущать себя. А можешь ли ты ощутить свои ресницы, а свои веки, а щеки? Так хорошо. Ты такой большой, наполненный чистым, свежим воздухом. Да. Давай внутри вызовем ощущение счастья. Это же все в твоих руках, в твоем теле заключено. Такое безмерное счастье, от которого уголки рта так и прыгают вверх. Да, так классно, так хорошо. Так внутри все спокойно, хорошо, плавно.